Доехали до самого верха села Васильевка. Дальше пешочком через шлагбаум. К водопадам Люка. Смотри, какие сосны тут. Тимофей, посмотри, какие сосны тут. Дорога вывела нас к речке. Пойдем вдоль этой речки. Речка Люка должна нас вывести к водопадам. Так, ну вот оно. Нужно нам русло речки. Левее его чуть выше должна быть тропа. Так и пойдем. Так, ну все. Мы выходим выше. Молодцы. Ой, подснежничков тут целая полянка. Посмотри, сколько, Наташка. Впереди небольшой водопадик попадается первый. Выходим на такую площадку. Нагромождение камней, бурелом. Все это, наверное, здесь было бурно, когда шли ливни в прошлом году. Еще один водопадик небольшой в нашем пути. Ущелье как будто сжимается. Ага. Становится уже и выше скалы. Еще один небольшой водопадик. Вон водопад. Хоть и не очень полноводный, но высокий такой. Вон впереди виднеется водопадик еще один. Двигаемся к нему. Выше второго водопада видно третий водопад Люка. И он огромный. Вон он вдалеке.
Еще один водопад. Высокий. А на карте его даже нету. Пойдем смотреть. Какая красота у нас в Крыму, да? А вон, посмотри, сосны какие, вон, посмотри, ровные такие, высоченные стоят гора. Вышли к последнему водопаду, люка 4. Идем сейчас поближе снимать его. После третьего водопада тропы сюда нету. Приходится лезть напрямки по ущелью, по горам, по скалам. Вот нам в ту сторону. Забираемся из ущелья. Водопад завален полностью упавшими деревьями. Вот такой затерянный водопад. На обратном пути, уже возвращаясь, мы нашли на левом притоке речушки Люка вот такой водопад. Его нет на карте, но водопад, как вы видите, очень такой шикарный, высокий. О, вы куда? Смотрите, какие живчики, и не устали. На обратном пути мы выбрали более легкий путь. Прошлись над самой речкой. Там есть нормальная дорога. В общем, уже скоро выйдем. Ну все, мы вышли практически к машине. Красивый каньон. Успели застать водопады. Что прогулялись.